Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare. Здравствуйте, меня зовут Евгений, и мы с друзьями путешествуем по всему миру, поем мантры. Мантра пришла с Древней Индии. Индия, мантра. Когда мы начали петь эту мантру, то наше сердце стало светлее, радостнее. И мы хотим поделиться этой радостью с другими. Очень просто. Мы были во Вьетнаме, мы были во многих странах. Здесь с разных стран, с Украины, с России, с Индии, с Армении в том числе. Вот. И нас объединяет радость, любовь и мантра. Вот все, очень просто. Всего вам доброго, любите друг друга, не ругайтесь, заботьтесь о семье своей, будьте счастливы. Харе Кришна.